Здравствуйте. Мы рады приветствовать вас в Центре Благосфера, где сегодня пройдет открытое интервью с нашим гостем Ксавье Эммануэле. Ксавье удивительный человек, тот человек, у которого не только богатая биография, но человек, который успел так уже много сделать в своей жизни. И вот то, что он сделал, буквально чувствуют на себе люди в разных странах мира. Итак, прежде всего, Ксавье, он доктор-реаниматолог. Он соучредитель и бывший президент организации, известной во всем мире «Врачи без границ». Он командор Ордена Почетного Легиона и командор Национального Ордена за заслуги и экс-министр Франции вообще-то. Он создатель Международной службы срочной медицинской помощи САМЮ, президентом которой он является. В октябре 2018 года он стал, кроме всего прочего, послом доброй воли Российского детского фонда. Вот это все о вас, доктор. Мы очень рады приветствовать вас сегодня. Давайте поприветствуем доктора Ксавье в Благосфере. Наш сегодняшний разговор будет посвящен гуманитарной помощи. И прежде всего давайте попробуем очертить понятие вот этой гуманитарной помощи, о которой мы говорим. Если мы обратимся к словарям, то те характеризуют гуманитарную помощь как помощь безвозмездную, которая необходима людям для выживания. Прежде всего для выживания в разных критических ситуациях. Вы согласны с этим определением? Bien sûr que je suis d'accord avec l'élan humanitaire qui demande de faire des actions pragmatiques pour la survie. Конечно, я согласен с этим, и я хочу вам сказать, что гуманитарная помощь — это вещь прагматическая, об этом мы должны в первую очередь иметь в виду это определение. Bien sûr aussi, il faut avoir le souci de l'autre, c'est-à-dire avoir de l'empathie pour autrui. Et pour un médecin, c'est relativement facile quand il est attiré par la souffrance de l'autre. Et s'il peut faire quelque chose, c'est plus facile. И вообще-то для врача в силу профессии это гораздо проще, потому что человек должен обладать ресурсами, эмпатией для того, чтобы помогать. И когда люди находятся в ситуации сложной физической или психологической и страдают от этого, то доктору вмешательство в этот процесс является наиболее логичным продолжением профессии врача. Il y a aussi une dimension, j'allais dire, éthique, morale, presque métaphysique, de dire qu'est-ce que je fais pour mon prochain? C'est-à-dire, c'est un peu le devoir d'humanité de Kant. И я хочу сказать, что есть еще такая вещь, она больше мировоззренческая и совпадает с мировоззрением господина Канта. Это метафизический вопрос, что я могу сделать для будущего, как я могу помочь. Mais ça, on le sait qu'a posteriori. Pourquoi on a fait ça? Ну и следующий вопрос, который возникает в связи с этим, почему я делаю это? Скажите, пожалуйста, можно ли в таком случае гуманитарную помощь вообще рассматривать в контексте благотворительности? Гуманитарная помощь — это благотворительность, или вы, говоря о том, что это вещь совершенно прагматическая, имеете в виду что-то еще? Les deux, on peut dire. Vous m'avez posé une question à double sens. Est-ce que l'action d'urgence est humanitaire ou elle est professionnelle, disons salariée? Il faut les deux. И этот вопрос имеет у себя два направления, да, то есть нужно понимать о том, когда мы говорим о помощи в ситуации чрезвычайных ситуаций, мы имеем в виду, что эта помощь будет оказываться безвозмездно или что мы будем получать за это деньги. Поэтому это такой вопрос, знаете, который имеет два направления. Regardez, si je prends l'exemple de Médecins sans frontières, qui a été, allez, on peut dire, mon histoire d'amour. Je dirais, j'étais un médecin spécialisé de l'urgence et quand on a fondé Médecins sans frontières, on était déjà des professionnels. Я хотела бы вам привести пример мою работу в организации «Врачи без границ», которая является моей любовной историей. И она говорит о чем? Что когда мы начали заниматься помощью в чрезвычайных ситуациях,
мы уже были к этому подготовлены, потому что мы были врачами, то есть людьми, которые были как бы готовы помогать в силу своего профессионального капацитета тоже. Autant dire que, par exemple, ces médecins qui se sont réunis pour faire Médecins sans frontières, c'était déjà connu à la faculté. Et ils rêvaient d'aventure, ils rêvaient de fraternité. Et c'est plus compliqué, vous savez. И вы знаете, вообще, в принципе, это гораздо сложнее. Почему? Потому что когда вот врачи объединились и создали организацию «Врачи без границ», мы уже друг друга знали на факультете в университетском. И, соответственно, мы уже понимали, вот как это будет все развиваться, поэтому для нас это было более как бы продолжением карьеры. То есть вовсе не какой-то отдельной благотворительной инициативой, да? А вполне логичная... C'est difficile de répondre parce que, bien sûr qu'on rêvait de le faire gratuitement, par fraternité. D'un autre côté, il fallait quand même vivre. Et j'ai partagé mon temps à l'hôpital à faire mon métier d'urgentiste, de médecin d'urgence, anesthésiste réanimateur. Et le temps gratuit, le temps de mon cœur et de ma générosité, était bénévole, bien sûr. Mais maintenant que ma vie est faite, que je suis à l'extrémité professionnelle et biologique de ma vie, ça m'est égal, j'ai ma retraite, je peux le faire. Прекрасная музыка французской речи. Можно, по-моему, слушать без перевода, правда? Тем не менее, я постараюсь. Значит, смотрите, доктор Эммануэль говорит, что вообще-то это довольно сложно, потому что, с одной стороны, мы должны зарабатывать на жизнь. И я был врачом, который работал в больнице. А с другой стороны, мы все были как бы ведомы ценностями, то есть мы хотели кому-то помогать. И поэтому нам приходилось совмещать работу профессиональную, которая оплачивалась, и работу добровольцев, которая не оплачивалась. И сейчас господин Эммануэль говорит, что моя жизнь подходит уже как бы к некоторому логическому завершению. Я могу себе более свободно позволить, но делать так, как я хочу, и работать бесплатно. Но когда человек находится в активной фазе своего профессиональной карьеры, то нужно совмещать те вещи и другие. Скажите, пожалуйста, вот 20 лет назад, ну даже больше, когда вы создавали систему скорой социальной помощи, и сейчас, если мы сравним эти две ситуации, насколько в разных системах координат мы находимся? Насколько сегодня также необходима острая гуманитарная помощь? Или это уже какие-то более системные процессы? Нельзя сказать, что одна сама по себе гуманитарная помощь может сработать в той или иной ситуации? Personnellement, la traversée de la vie, la traversée de ma vie professionnelle, les rencontres dramatiques que vous faites sur le terrain de l'urgence changent mon regard. Et moi, en tout cas, j'ai changé, c'est une sorte d'initiation. Доктор Эммануэль говорит, что на пути вот развития профессионального и сталкиваясь с различными проблемами, связанными с чрезвычайными ситуациями в разных местах мира, мое видение абсолютно поменялось за это время. Каким образом? Dans quel sens vous avez changé le trajet et l'attitude? D'abord, je pense que c'est la vie professionnelle, ce que j'ai rencontré, c'est une sorte de parcours initiatique qui vous donne des clés assez mystérieuses de ce qu'est l'homme, quoi, de ce qu'est l'être humain, de ses besoins. Donc ça, je ne le savais pas étant plus jeune, mais au contact de la souffrance, au contact de ce que j'ai vu, ça m'a permis d'accéder à un autre point de vue. Ответ немножко философский, как часто бывает у французов. Доктор Эммануэль говорит, что вот мой путь благотворительный, он привел к тому, что у нас совершенно другое сложилось понимание того, что такое человек. И вообще эта история очень сильно повлияла на личностное восприятие. Поэтому ответа, Лена, нету такого, чтобы это была разница 20 лет назад и сейчас. А разговор о том идет об индивидуальном открытии человеком, у которого есть некая профессия того, что происходит в мире, из чего состоит человек и как вообще устроена жизнь. Вот так вот. Мистериоз — это мифическим образом. Je voudrais ajouter quelque chose, si vous permettez. Je crois que lorsque vous
intervenez quelque part pour venir au secours des gens, c'est une manière de lutter contre la fatalité. Je ne suis pas victime puisque je travaille pour les autres. И я бы хотела хотел бы добавить несколько слов о том, что когда ты приходишь в миссию, где происходят какие-то там чрезвычайные обстоятельства, ты должен приносить с собой свои ценности и понимание того, что я, как тот человек, который вступает в взаимодействие с этими людьми, не являюсь жертвой, потому что я помогаю другим. Une manière de lutter contre la fatalité. И это способ, который называется борьбы с роком. Или там с Ну, предназначением. Ну, вы знаете, когда вот мы чаще всего говорим людям, которые вообще никак не связаны с некоммерческим сектором, с гуманитарной деятельностью, про гуманитарную помощь, чаще всего представляется, ну, что какая-нибудь ситуация, бедные районы Африки или люди, которые только что пережили ракетные бомбардировки или что-то в этом роде в своем регионе, да? Вот насколько вы можете сегодня сказать, что это все-таки такое? Вот вы работаете в разных странах мира, вы сталкиваетесь с разными ситуациями. Когда сегодня для людьми востребована эта гуманитарная помощь? Меняется ли вот эта вот история, вот этот шлейф, который мы готовы сегодня воспринимать в первую очередь вот, на поверхность? Vous savez, je crois qu'on a tous besoin de récits, de clichés. Ça, lorsque j'étais adolescent, les murs de ma chambre étaient couverts des portraits des grands héros, des grands médecins, de Saint-Exupéry, des grands écrivains, des résistants aussi, des correspondants de guerre. On a besoin d'une légende pour se construire. Доктор Эммануэль говорит, что нам нужны легенды для того, чтобы конструировать свою собственную судьбу. И вообще человеку нужны и клише, и некие общие средние представления о том, как вообще устроена жизнь. Доктор Эммануэль говорит, что когда я был молодой, у меня в комнате висели портреты героев. Причем эти герои были разные. Кто-то это были люди, которые участвовали в сопротивлении, кто-то это были выдающиеся писатели, это были врачи, с которых доктор Эммануэль был пример. Но ответ следующий, что человеку нужен рецепт. И так нужно всегда, и поэтому клише очень сильно работают, объясняя человеку, как вообще он должен себя вести. Mais je vais ajouter quelque chose. Bien sûr que les clichés, ça fait rêver, ça vous aide à vous construire. Mais l'assistance humanitaire, elle a été, est-ce un bien, est-ce un mal, elle a été scénarisée. Et donc, comme si on en a eu besoin, je parle devant des journalistes qui ont construit aussi un récit où vous voyez toujours la victime, le sauveteur, les méchants, les bons. Donc ça schématise l'action humanitaire qui est bien plus compliquée que ça. Вообще-то, конечно, понятное дело, что есть клише, и они нужны. Но в том, что касается... то есть они нужны обществу, они нужны человеку для того, чтобы конструировать свои собственные поведенческие паттерны. Но вообще все, что касается благотворительной помощи, это та же самая история. Она должна иметь сценарий. И в этом сценарии есть некие главные важные игроки. И это тоже помогает людям воспринимать, тем, кто не внутри находится, а снаружи, как вообще вся история развивается. То есть в этом сценарии всегда должен быть тот, кто жертва, тот, кто спасает жертву, человек или люди, которые плохую роль играют, то есть типа враги, и еще несколько игроков. И таким образом создается некая перцепция о том, как это должно вообще быть для внешней аудитории. И эти элементы, они важны в создании конструкции. Mais la vie n'est pas un scénario. Et si vous voyez les clichés au loin de l'Afrique, de l'Amérique du Sud, de l'Asie, vous risquez de ne pas voir ce qu'il y a en bas de chez vous, dans la rue. Vous êtes troublé parce que les images du lointain vous empêchent, vous êtes myope sur ce qui se passe chez vous, en bas de chez vous, de la souffrance réelle, quotidienne. Et c'est ça le paradoxe.
И парадокс заключается в следующем, что когда мы смотрим о том, что такое помощь в ситуации чрезвычайной, да, то мы думаем всегда, что это где-то далеко. Это, допустим, Юго-Восточная Азия, это Африка, это Латинская Америка. И это меняет абсолютно наше восприятие. То есть мы думаем, что несчастье и проблемы — это всегда кто-то страдает очень далеко и мешает нам увидеть то, что у нас находится под ногами, то есть то, что находится рядом с нами и в нашей стране. И в этом заключается парадокс. Et pour faire un peu de philosophie ou de métaphysique, je ne sais pas, tous ceux qui ont réfléchi là-dessus, vous dites, il n'y a qu'une seule créature humaine qui habite la Terre, une seule. Depuis le début des temps jusqu'à la fin du monde, c'est la créature humaine. C'est un seul corps, l'humanité. И здесь я хотела бы опять вернуться к истории более метафизической и философской, что на протяжении всей человеческой цивилизации есть такое понятие, как человеческая сущность и как это, humanity, сообщество, да, и как будет человечность, вот так вот. Это главное качество, которое характеризует весь мир с момента его сотворения и на протяжении всей цивилизации. Et donc, d'une certaine façon, c'est pas démagogique de vous dire qu'on est tous concernés, qu'on est tous fraternels. Et donc, on doit s'occuper du lointain, du prochain. Mais ça, je l'ai pas su tout de suite. Hein. Je le sais maintenant que je suis un vieil homme. Доктор Эммануэль говорит, я рассуждаю как человек очень пожилой, но я хотела вам сказать, что это всегда соединение того, что рядом, и того, что далеко. И в этом заключается концепция помощи. И она такая нелинейная на самом деле, но не смотрите на меня, что я человек пожилой, поэтому я так рассуждаю. Но это все очень сильно касается концепции философской, отношения к миру и к жизни. Je voudrais encore ajouter quelque chose, si vous permettez. Un écrivain que j'aime beaucoup, il parlait d'un aviateur au moment du Blitz de Londres pendant la Seconde Guerre mondiale. Deuxième. Et qui avait été descendu avec son avion, mais qui était sur... Il lui avait dit, voilà, il y a deux sortes de vie en somme. Vous allez avoir des difficultés à traduire. Vous avez la vie tragique et la vie triviale. La vie triviale, c'est la vie de tous les jours où je vais, je viens, je fais des rencontres, j'essaye d'être bien avec les autres. Mais c'est la vie quotidienne. Et la vie tragique, c'est la vie des grands événements. Est-ce que je m'engage? Est-ce que je suis résistant? Est-ce que je collabore? Une vie dans laquelle vous risquez votre vie. Vie triviale, vie tragique. Et tout le monde rêve d'une vie tragique dans laquelle il y a un héros. Mais malheureusement, c'est rare, c'est dans les crises. Я хотела бы вам рассказать об одном писателе, кого я любила. Он рассказывает, кто мне нравится. И он рассказывает историю летчика во Вторую мировую войну, который спрыгнул, спасся во время бомбардировки. И этот человек говорит, что наша жизнь состоит из двух основных элементов. Из нашей ежедневной жизни и жизни так называемой трагической. То есть, условно говоря, наша ежедневная жизнь — это все, что мы делаем каждый день. Но люди вместе с тем, парадокс заключается человечества в том, что мы мечтаем о трагической истории. Это трагическая вторая жизнь, о которой человек мечтает, это история: буду ли я помогать, обладаю ли я чувством эмпатии, свойственны ли мне какие-то порывы очень высокие. И в этом заключается это, что называется, мир дольный, да. И в этом заключается парадокс, потому что люди все время мечтают о некой трагической истории, которая на самом деле, к счастью или к несчастью, случается довольно редко в нашей жизни. Et d'une certaine façon, vous voyez, l'humanitaire vous permet de croire que vous allez venir dans la vie tragique. И как раз помощь благотворительная помогает вам реализовывать это желание и реализовывать части своей трагическую жизнь. Очень интересно. Спасибо за это рассуждение. Пожалуй, такого суждения здесь мы еще не слышали. Скажите, пожалуйста, Ксавье, вы много писали про такую систему, когда описывали систему работы вашей срочной службы, вы говорили, что вы создавали ее прежде всего для работы с отверженными.
И вы называли, например, такими отверженными бездомных. А кто еще сегодня является этими отверженными в нашем современном обществе? К кому относится вот эта необходимость обращаться? Exclusion, si on prend l'origine du mot exclu, en France en tout cas, ex c'est un suffixe qui veut dire en dehors, éclusion c'est en dehors du clos, en dehors de la maison, en dehors de la vie normale. Et pourquoi on est exclu? On est exclu parce qu'on a des problèmes psychiatriques. On est exclu parce qu'on a des problèmes de vieillissement, des problèmes de solitude, des problèmes de marginalité, de drogue, que sais-je. C'est très facile d'être exclu, de ne pas être conforme. En somme, on peut dire que l'exclusion peut concerner tout le monde. Regardez, le vieillissement, au bout d'un moment, quand tous les enfants sont partis, que vous êtes tout seul, vous n'avez plus de lien, vous êtes exclu d'une certaine façon. Le jeune homme ou la jeune fille qui n'a pas réussi ses études et qui ne trouve pas d'emploi, il est exclu. Donc, si vous voulez, il faut comprendre qu'il n'y a pas de système de masse pour sortir de l'exclusion. Il n'y a que des cas par cas particuliers. Et le grand problème de l'exclusion, c'est la solitude. На самом деле, я, наверное, начну сразу с ответа, а потом вернусь к объяснениям. Доктор Эммануэль говорит, что на самом деле вот эта ситуация невключенности, от нее никто не застрахован. Нет таких слоев населения, которые бы, или там представителей социальных страт, которые бы не касался этот вопрос. То есть отверженным, социально исключенным может стать любой. Может стать абсолютно любой по разным причинам. И в первую очередь было сказано, что экс — это всегда вещь во французском языке, как минимум, это которая называется «за пределами». А клю — это понимание сообщества, фамилии, семьи и так далее. Но если посмотреть на этот вопрос в более широкой современном контексте, то, собственно, исключенным может быть любой кластер. Это не только люди, которые живут на улице, и это связано очень часто, как говорит доктор Эммануэль, с проблемами психиатрическими. Это могут быть влияние эффекта старения. Это может быть разные люди, употребляющие, там, допустим, наркотики и так далее. Но вообще, в принципе, это касается абсолютно всех. И пример следующий. Например, выросли дети, люди остались одни. И из-за того, что они стареют, они являются в некоторой степени исключенными из общества. Девушка, которая не сдала экзамен, не смогла поступить в университет, она считается неким образом не сдавшая экзамен и исключенная из общества. К чему мы это говорим? Мы говорим о том, что никто не застрахован в современном мире от того, чтобы быть исключительным. И на самом деле нет таких паттернов, потому что очень легко можно самому в какой-то ситуации стать исключенным из сообщества. Mais vous savez, pour s'approcher de quelqu'un qu'on sent exclu. Par exemple, quelqu'un qui est chez lui, il a un cancer en phase terminale. Il a moins de copains parce qu'il représente notre finitude. Donc si on s'approche, on sait bien que ce n'est pas contagieux, mais ça vous met mal à l'aise de vous approcher parce que vous projetez sur lui votre propre finitude d'être. C'est très... Quand quelqu'un que vous ne connaissez pas dans le métro ou dans la rue a un aspect dépenaillé, vous n'avez pas envie d'être vu tout proche de lui. Et vous avez vos attitudes qui vous essayez de vous mettre à l'abri de cette représentation de la déchéance. Вот, например, что значит работать с социально уязвимыми категориями населения или с тем, что называется исключенными? Например, возьмем человека, который страдает, переживает терминальную фазу рака, онкологии. Да? У этого человека априори сужен круг социального общения. Это означает, что ему помогают гораздо меньше. Или та же самая история, когда вы видите кого-то в метро, кто выглядит не так, как вам бы хотелось. Человеческая натура устроена так, что нам хочется отстроиться от этого. Не хочется общаться со страданием. И, соответственно, мы хотим некоторым образом нивелироваться от этого, отстраниться от этого человека. И, соответственно, вот взаимодействие с человеком, который страдает, оно каким-то образом от этого человек хочет защититься, и это такова природа. C'est un peu difficile et transgressif de s'approcher des gens exclus. Il faut faire un effort. Je ne dis pas que c'est facile. Mais vous pouvez y arriver si vous êtes un professionnel et que vous avez les gestes qu'il faut pour vous approcher des gens, rendre confiance.
mais vous mettre vous-même à l'abri de vos propres préjugés. И доктор Манелли говорит, что для того, чтобы общаться с такими людьми, нужно сделать усилие над собой. И это усилие, оно короче и менее затратное, если ты профессионал, если ты врач, да, и это часть твоей работы. Но при этом нужно понимать, что нужно побороть некие свои ну, как бы клише или представления о том, как это все устроено. И вот в этом заключается, собственно, и ситуация. Скажите, вот все из тех, кого вы можете назвать социально исключенными, и являются объектами вот той самой системы срочной социальной помощи, которую вы создали? Или нет? Или только отдельные категории в каких-то определенных ситуациях? Vous ne posez que des questions faciles, vous. Лена, Ксавье говорит, что вы только самые легкие вопросы задаете сегодня на встрече. Мы старались. En fait, il y a différents degrés dans l'exclusion. Un sociologue, un psychosociologue français qui s'appelait Alexandre Vexliard a décrit les 4 stades de l'exclusion. Par exemple, quand vous voyez des clochards. Le premier stade, les gens savent qu'ils ne sont pas intégrés, donc ils revendiquent d'être avec les autres. Alors plus ils revendiquent, plus les gens sont méfiants et le rejettent. C'est le stade d'agression. Vous vous agressez pour dire « mais je suis comme les autres, moi j'ai le droit au même ». Et plus vous agressez, plus vous êtes rejeté. Ça, c'est le premier stade d'agression. Jusqu'au moment où il y a le deuxième stade, qui est le stade de dépression, dépréciation. Dans le fond, ils ont raison de me rejeter, je ne vaux rien. Je vaux rien. C'est une remise en question. Et c'est là que se passe la drogue, l'alcool, voire le suicide, le deuxième stade. Je vais traduire, sinon Oui. j'ai oublié. Доктор Манелли говорит, что у них есть такой социолог известный, чье имя я не могу повторить, но я думаю, что вы найдете, и он описывает 4 стадии, да, потому что, Лен, вопросы, которые вы задаете, явно очень сложные, да, и есть и ответы на них следующие, что интервенция с этими и работа с этими слоями, она не очевидная, она не единственная. Вот этот вот социолог, имени которого я не повторю, говорит, что есть 4 основных стадии. Стадия номер 1 — это стадия агрессии. Это когда человек не включен в общество, но он активно борется и говорит: я такой же, как вы, у меня такие же права, у меня такие же нужды, помогите мне. И чем больше этот человек толкается к обществу, тем больше общество его отталкивает, да, но его не принимает. Стадия номер 2 — это стадия депрессии. Это когда человек не делает активных шагов, и при этом он делает вид, что ничего не происходит, да, то есть как бы ничего, со мной ничего не произошло. И это та стадия, где чаще всего бывает наркомания, где алкоголизм и все остальные вещи происходят вот именно на этом уровне. Après, il y a un autre stade, parce que c'est pour sauver la face, pour dire je ne suis pas un raté, je ne suis pas n'importe qui. C'est le stade de fixation. Dans le fond, il dit, moi je suis libre. Vous êtes coincé dans la vie, métro, boulot, dodo. Est-ce que moi je vais, je viens, je bois quand je veux, j'ai la vie que je veux, je suis libre. En fait, il n'est pas libre du tout, il ne choisit pas. C'est le stade de fixation. Et là, il se détruit jour après jour, jour après jour. Et puis arrive un 4e stade. И третья стадия — это стадия фиксации. Это когда человек зафиксирован на своей проблеме, и он говорит: я свободен, я делаю, что я хочу, я от вас абсолютно не зависим, мне не важно, что вы обо мне думаете, я веду свою ежедневную жизнь, я пью, я ем, я хожу, все, что делаю, хочу, и я свободен в этом своем выборе. И на самом деле человек не свободен в этом выборе, и это ситуация защиты от понимания того, что с человеком происходит. То есть он исключен из сообщества, но он делает вид, что ничего не происходит, и он фиксирован на этой стадии. Ну и потом 4-я стадия. Il croit à ce moment-là qu'il est libre. Et vous entendez souvent, j'ai choisi ma vie, j'ai choisi d'être dans la rue, j'ai choisi. Et des fois, les médias et même les politiques disent, bah, s'il a choisi après tout, qu'est-ce qu'on peut faire? En fait, il n'a rien choisi du tout parce que la rue, c'est l'enfer. Il y a des maladies, il y a des coups, c'est une vie précaire. Et puis, à la suite de ça, arrive le 4e et dernier stade, le stade d'abandon. Et qu'est-ce qu'on peut faire? C'est à ce moment-là que l'humanitaire peut intervenir. Au stade de fixation, il vous rejette. Au stade d'abandon, c'est à vous de faire. Votre devoir humain, c'est de les aider.
И когда вот человек на третьей стадии фиксации говорит, что это мой выбор, и я сам выбрал жить на улице, очень часто этот дискурс, он используется и политиками, и средствами массовой информации, которые говорят, ну если человек вам говорит, что это мой выбор, и я хочу жить на улице, то это так и есть. На самом деле ничего такого нету, потому что жизнь на улице — это ад. И потом наступает четвертая стадия, ну, забвения, назовем ее так. И эта стадия говорит, это тот момент, когда некоммерческие организации, занимающиеся работой с бездомными гражданами, могут вмешаться. Потому что жизнь на улице — это история, где очень плохо, некомфортно, где нет еды, где нет защиты, где случаются драки и все остальные истории. И это тот момент, и общество на это не обращает внимания, потому что это общество, ну как бы, эти люди вообще отбросы. Да? И вот это тот момент, и то место, и та стадия, на которой организации, которые занимаются помощью бездомным гражданам, может эффективно вмешиваться в процесс и помогать людям решать их вопросы. И то же самое касается других, да, категорий, не обязательно, если мы говорим о бездомных. Верно? Все это такая модель работает. Vous savez, beaucoup de catégories sociales, par exemple les gens qui sont sans travail longtemps, ils perdent leur représentation positive d'eux-mêmes. Et donc il y a une pathologie Les gens qui ont l'impression, sont après un deuil, qui ont l'impression qu'ils n'ont pas de chance, que, eh bien, au bout d'un moment, ces gens ont besoin de secours. Il y a, après des attentats, après des grandes crises, les gens développent ce qu'on appelle le post-traumatic syndrome, PTSD, post-traumatic syndrome, le stress post-traumatique. Mais les gens qui sont dans un quotidien qui les détruit jour après jour développent aussi, d'une certaine façon, ce post-traumatique. Et c'est très difficile de s'en sortir sans aide. Доктор Монелли говорит, что касающийся других представителей населения. Например, если человек долго находится без работы, то он теряет позитивное ощущение себя и своего места в этой жизни. Да? И казалось бы, что вот вещи, когда происходят там взрывы, у человека формируется так называемый посттравматический синдром, который известен по психологии, и как с ним работать. И кажется, что вот это только такие срочные, ну, шокирующие вещи, которые, как, например, взрыв или там, как это называется, террористические попытки, на это влияют. Но на самом деле это не совсем так, потому что человек, который находится внутри некой проблемы в течение долгого времени, он может у себя создавать или делать паттерны, связанные с посттравматическим синдромом. Просто это не так очевидно, да, и эта вещь, которая деградация, она происходит постепенно. И это то место и время, когда некоммерческие организации могут заниматься этим. Ну, то есть короткий ответ, разные. Да, это да, модель работает. Давайте немножко помечтаем, доктор. Скажите, пожалуйста, вот если бы вы представили себе идеальную систему социальной скорой помощи, ну или гуманитарной помощи людям, как она должна была бы выглядеть, как она должна была работать бы? Какова в ней роль была бы государства, некоммерческих организаций, каких-то других институтов? Vous parlez d'idéal, moi aussi je vais vous répondre si je rêve. J'ai le droit. Je vais vous dire, depuis que l'être humain, garçon ou fille, vient au monde, son premier jour, parce que quand il était à l'abri dans le ventre de sa mère, tout allait bien. Il respirait pas, mais il était nourri. C'était l'idéal. Puis un jour, il est obligé de naître. Et c'est là que la galère commence. Il vient au monde, et pour sa mère, rien que parce qu'il est au monde, il est aimé. Il est aimé par sa mère, par la famille et par les commères du coin qui disent « J'ai jamais vu un enfant aussi beau ». L'enfant est aimé et veut être aimé quand il est enfant. Il veut être aimé de sa vieille tante, il veut être aimé de son instituteur. Quand c'est un jeune homme ou une jeune fille, il veut être aimé parce que regardez comme il est séduisant et beau. Quand c'est un homme, regardez, c'est un homme politique, qu'est-ce qu'il est puissant, il veut être aimé, hein, parce qu'il a de l'argent, parce qu'il a du pouvoir. Il veut toujours être aimé. Il veut être aimé à cause de sa puissance. Puis après,
Il veut être aimé aussi parce que il est malade. Vous voyez, docteur, aimez-moi, je suis malade. Je suis fragile, je suis handicapé. Aimez-moi parce que je vais mourir. Tout le monde veut être aimé jusqu'au dernier jour de sa vie. Mais c'est vrai que les institutions ne donnent pas beaucoup d'amour. Je pense que dans l'idéal, il faut avoir cet élan vers les autres. Au début de la chrétienté, il y a... Introduce, Oui. sinon j'oublie. Доктор Манелли говорит, если вы меня спрашиваете про идеальный мир, я вам тоже немножко помечтаю. И как это вообще происходит в идеальном мире? Вот ребенок рождается на свет, и пока он не родился, он чувствует себя в абсолютной безопасности, потому что он не ест, не пьет, мама его кормит, и у него все прекрасно. Но вот человек родился на свет, и он окружен, ну, в идеальной ситуации, любовью родителей, родственников, всех, которые видят этого ребеночка, они его встречают и говорят, ой, какой классненький, такой симпатичный, ля-ля-ля и так далее. Потом человек растет, он становится молодым, девушкой или юношей, и он говорит, я прекрасен, потому что я молод, полон сил, там, всяких разных этих шарма возможного и так далее. Потом человек становится большим и взрослым, он становится, ну, как бы, у него есть деньги, у него есть сила, и у него есть власть, и он хочет участвовать, например, тоже в политической жизни или что-то. Он тоже ищет любовь и понимание общества. А потом человек, ну, стареет и начинает болеть. Он приходит к врачу и говорит, я старый, немощный, мне очень плохо, полюби меня, сделай так, чтобы мне было легче. И, соответственно, такая вещь, ну, как бы происходит. И мы на всех этапах жизненного пути мы хотим, чтобы нас любили, воспринимали и помогали. А как вы понимаете, ни государство, ни институции особенно не дают возможности человеку почувствовать себя любимым. На этом мы закончили. Juste au début de la chrétienté, il y avait une hérésie chrétienne, ou plus ou moins, qui était les cathares. Et ils pensaient que le plus grand bienfait qu'on pouvait donner aux autres, c'était le consolamentum, la consolation. Et moi, je crois qu'on attend tous la consolation du poids de la vie, des misères, du quotidien, de maladies. Je pense que, pour le reste, une hérésie, je ne le dis pas, mais ce sacrement qui était la consolation d'être sur terre avec le poids des jours, c'était le plus beau sacrement, de mon point de vue, qu'on peut donner. Si on peut donner aux autres un peu de consolation. И я хотела бы вернуться вот о том, о чем думали катары. Это одна из, ну, считается, ветвей раннего христианства, которые говорили, что единственная большая, ну, как бы вещь, которую мы можем сделать, это мы можем сожалеть, помочь преодолеть, заботиться о людях и помочь им перенести тягости бытия. И это самая большая и важная вещь, которой некоммерческие организации могут помочь своей целевой аудитории, то есть перенести тяжесть нагрузки жизни для того, чтобы человек мог, ну, как бы справиться с этим и продолжать жить. А какова роль в этом государства? Или когда мы говорим о гуманитарной помощи, вообще не стоит об этом упоминать? Quand j'étais à Médecins sans frontières, je disais, enfin, un gouvernement, c'est de la politique, des rapports de force, ils n'ont pas à s'occuper d'humanitaire, c'est la loi. Et d'ailleurs, mes camarades me disaient, en effet, on n'a pas besoin d'humanitaire dans un monde de droit. L'humanitaire, on se demande. Et puis, un jour, Chirac est venu me dire, est-ce que vous ne voulez pas être le ministre de l'humanitaire? Et moi qui l'avais combattu, l'humanitaire politique, j'ai eu du mal, j'ai accepté. Ну, вот какая история. Вообще-то в области профессиональной благотворительности в этом контексте есть два полюса обсуждения. Одни говорят, что если есть право, то это право должно использоваться государством для решения вопроса. Вот у нас правовое государство, вот оно и должно решать вещи. А другая часть, доктор Манелли рассказывает о своей работе, когда он работал в «Врачах без границ», а другие говорят, зачем нам вообще государство? Мы же занимаемся благотворительной помощью, мы должны сами без государства это делать. И это был такой, ну, как бы дискурс внутри сообщества. А потом месье Ширак пришел к господину Эммануэлю и говорит, а не хотите ли вы стать вдруг неожиданно министром? И Ксавье говорит, что ну, я подумал, думаю, ну, что бы нет-то, да? Хотя вот эта дискуссия, и она довольно, ну, как бы такая профессиональная идет. Ну, нужно государство благотворительности, и может ли благотворительность, особенно, ну, в части помощи в ЧС, работать без государства? Ah oui, mais bon, c'était pas forcément une contradiction, c'était
une négociation. И это не столько конфронтация, сколько это обсуждение, это некий дискурс публичный. Mais en effet, ce n'est pas les mêmes principes. Par exemple, un État, il prend la richesse de chacun pour la redistribuer à ses citoyens, des citoyens moyens, quoi, médians. Cette redistribution, elle est froide. C'est chacun également, en toute justice, doit avoir sa part de la richesse du pays. Mais l'action humanitaire, dit, mais elle est beaucoup plus chaude. Elle dit, mais les gens ne sont pas égaux. Il y en a qui sont plus malheureux, il y en a qui sont plus exclus. Donc cette redistribution froide, elle doit être accompagnée de cet accompagnement humanitaire que l'État ne peut pas faire, ne doit pas faire. Il ne doit pas se mêler d'humanitaire. И доктор Эммануэль объясняет, что здесь есть два разных подхода. Да? Подход государственный, тот, который Ксавье называет холодным. Это когда государство берет и перераспределяет целый ряд вещей, не только денег. И делает это так, что если все граждане этой страны, то у них равные подходы. То есть мы должны Иванову, Петрову, Сидорову всем дать все нормальное, одинаковое, исходя из того, что все равны, государство является инструментом перераспределения. Когда мы говорим о благотворительной деятельности или, допустим, помощи в чрезвычайных ситуациях, и здесь важна та ценность, которую приносит некоммерческая организация, работающая в этом направлении, она говорит о том, что не все люди равны. Есть те люди, которые чувствуют себя комфортно в этой жизни, а есть те, кто страдают, а есть больные. И вот этот вот подход более горячий, как говорит доктор Эммануэль, это как раз это та ценность, которую может принести вот в нашу жизнь и работу некоммерческие организации со своими проектами. Ну, давайте теперь из идеального мира к очень прагматическим вещам вернемся. Как вот конкретно устроена сегодня та работа в службе, которую вы возглавляете? Как это происходит? Где вы берете ресурсы на эту деятельность? Кто работает в этой службе? Как происходит рекрутинг в эту службу? Ah oui. Vous voulez que je vous parle de la chasse au budget? Вы хотите, чтобы мы поговорили о том, как мы формируем бюджет сегодня, и где мы денежки берем? Интересны источники, откуда, в принципе, поддерживают ли, например, вас только частные доноры или государственный бюджет? Как это происходит во Франции? Tout est bon. Au SAMU social, où je ne suis plus, je suis retourné maintenant au SAMU, mais c'est une autre affaire, SAMU médical. Mais quand j'y étais, il y a des fonds du gouvernement, en effet. Mais c'est lui qui décide de votre action, dans le fond. Vous appartenez à qui vous paye. Et j'ai eu des discussions souvent violentes avec les ministres qui me disaient, bon, ton SAMU, tu n'as pas besoin de tout cet argent. D'accord. C'est aussi pour ça que je suis parti un jour. Je dis, puisque tu sais le gérer et tu sais combien il faut, tu n'as qu'à le faire. Mais aussi des donateurs privés, des fondations d'entreprises. On peut demander à Eva Bertrand comment elle fait, elle, qui s'occupe du SAMU social de Moscou. Et puis, il faut faire aussi, par exemple, une présence dans les médias, que je fais aujourd'hui. Parce que sans représentation, les gens ne vous connaissent pas. S'ils ne vous connaissent pas, ils ne vous donnent pas d'argent. Si vous donnez de l'argent, il faut montrer votre action. Donc, si vous voulez, c'est tout un cheminement très difficile, la chasse au budget. Puis il y a des braves gens qui croient en vous, des donateurs, et qui vous aident. Donc, vous avez les fonds institutionnels, les fonds des fondations, à condition que vous soyez dans l'optique de leur travail. Vous avez des fonds européens, très difficiles à avoir, et puis les fonds des braves gens du quotidien qui comprennent. Ils comprennent parce qu'ils savent qu'ils peuvent être touchés eux-mêmes. Ситуация следующая, и заключается она, вот когда мы говорим о государственных деньгах. Да, конечно, в бюджете, в продуктовой фандрайзинговой корзине САМЮ,
потому что сейчас мы вернемся уже к этой части работы доктора Эммануэля. Есть деньги государственные. Деньги государственные — это всегда деньги очень сильно, ну, как бы ограниченные. Это только туда, сюда и никуда больше. И доктор Эммануэль говорит, мы всегда ругались на уровне там министерства, которые люди говорили, тебе эти деньги не нужны, потому что мы знаем, куда их нужно направить. И доктор Эммануэль сказал, что в конечном итоге я хлопнул дверью и сказал, ну, если ты знаешь лучше, куда нужно направлять деньги, возьми и разберись с этим сам. Дальше есть вопрос коммерческих денег от фондов или от коммерческих структур. И это деньги, о которых тут доктор Эммануэль сделал прекрасный референс в сторону Евы Бертран, кто является генеральным директором Саммит Социаль Москва, о том, что нужно собирать деньги от компаний и фондов. Это невозможно сделать, если тебя нет в средствах массовой информации. Тебя нет в средствах массовой информации, что сказал Ксавье, я делаю сейчас, собственно, как я считаю. Тебя нет нигде, тебя никто не знает, тебе никто не дает деньги. Да? И там как бы эта история, которая она самовоспроизводящая в формате фандрайзинга. И есть бравые, смелые люди, которые дают частным образом деньги, потому что они считают, что эта тема важна, и потому что они понимают, что никто не застрахован от того, чтобы в каком-то моменте не оказаться вот, ну, как бы на обочине своей жизни. Вот из этих 3 основных элементов составляется фандрайзинг. Vous m'avez demandé le personnel. Oui, le personnel, il faut le former. Il ne suffit pas d'avoir bon cœur pour faire de l'humanitaire. Je ne dis pas qu'il ne faut pas. Je dis que ce n'est pas suffisant. C'est nécessaire, mais pas suffisant. Je vais vous raconter une histoire. C'était en novembre à Paris. Même à Paris, il peut faire très froid. Et j'avais avec le camion du SAMU social, les personnels qui avaient leur blouson bien indiqué et que c'est SAMU social. Il y avait un pauvre petit monsieur dans une encoignure, comme ça, tout recroquevillé. Il faisait très froid. Alors je me suis approché, on a arrêté le camion, je me suis approché. Je dis, alors monsieur, vous avez froid? Oh, qu'est-ce que j'ai froid? Vous avez mangé aujourd'hui? Non. Puis je me suis approché encore. Est-ce que vous venez avec moi? On vous donnera un repas chaud, puis vous pourrez dormir dans des lits. Puis je m'approche encore plus. Et le monsieur qui était si gentil, tout d'un coup, il se lève. Puis je vais te casser la gueule, je vais te battre. Et commence à m'insulter. Lui qui était si gentil. Qu'est-ce que j'avais fait? Je ne comprenais pas. Et après, on m'a fait remarquer, quand tu es arrivé là, tu as marché sur son carton. Et son carton, c'était sa maison. Et j'étais rentré chez lui de force. Et d'ailleurs, il n'était pas content. Donc, il faut apprendre aux gens comment s'approcher des gens qui sont exclus. Parce qu'ils ont perdu tous les codes, puisque personne ne les a respectés. Et donc, eux, ils ont les codes archaïques de la survie. Et donc, il faut les former. А теперь то, что касается ресурсов. Ресурсы нужно образовывать. Недостаточно иметь только одно широкое сердце и желание помогать. Это необходимое условие, но недостаточное для эффективного управления проектами. Чтобы вам сказать на конкретном примере, как это происходит, вот что произошло со мной лично в ноябре 2018 года в Париже. Как вы понимаете, там тоже бывает холодно и все такое. У САМЮ есть передвижной пункт, который передвигается по местам, где собираются люди без определенного места жительства. И вот они все носят брендированные жакеты, чтобы их можно было узнать. И вот Ксавье говорит, что я увидел такого человека, он сидел в углу и дрожал очень сильно, было понятно, что ему холодно. И все, я к нему подошел и спросил, у вас там все нормально? Он говорит, ну, я замерз. Он говорит, а вы хотите есть? У нас есть еда, мы можем вам возможность дать перед самой поесть и отдохнуть. И приблизился еще раз. И через несколько итераций человек поднялся и стал драться. И из любезного человека превратился в агрессора. Почему это произошло? Не потому, что это плохо, а потому что люди, которые работают с эксклюзивными категориями населения, должны понимать, кто они такие и как с ними надо работать. Потому что у этих людей потеряны все коды, которые защищают нас в реальной жизни. То есть, условно говоря, мы можем пойти домой, там, скрыться еще. А когда у человека нет таких возможностей барьеров защиты, он возвращается к архаичным формам защиты себя и своего представления о своем месте в жизни. У этого человека была картонка, и он на ней сидел. И картонка — это было то пространство, которое он чертил себе как границы. И Ксавье нарушил эти границы, он наступил на картонку, и, соответственно, человек воспринял это как акт агрессии и отреагировал на него так, как он считал нужным, потому что других способов защиты себя в этой ситуации у людей нету. Et je dis à une autre fois, il avait une plaie. Je dis, bon, fais le pansement, reviens mercredi à la consultation. Mais il n'est pas venu. Et qu'est-ce que ça veut dire mercredi?
puisqu'il ne se passe jamais rien dans l'exclusion. Il n'y a pas de temps. Nous, on sait ce que c'est mardi, mercredi, vendredi, mais lui, il ne se passe jamais rien dans l'exclusion, jamais. Chez lui, chez les vieux, ils ne connaissent pas le temps. Donc, il ne vient pas au rendez-vous. Et donc, il faut comprendre qu'on ne dit pas la même chose, on ne vit pas dans le même temps. Еще одна, и это вещи, которые мы объясняем своим сотрудникам. И эти вещи, которые легко, ну, как бы объяснить на деле. Вот был один человек, у которого была в плохом состоянии нога. Мы приклеили ему лейкопластырь и сказали, приходи в среду, и он не пришел. Почему он не пришел? Потому что у людей, которые находятся в этих социально уязвимых кластерах общества, у них нет понятия времени. Это у нас есть, мы знаем, что мы будем понедельник, вторник, среда и так далее, и так далее. У этих людей нарушены все социальные связи с миром, и ощущение времени, оно не свойственно нам как таковым. И если мы не будем, ну, я имею в виду те люди, которые помогают и работают в этой сфере профессионально, понимать, как организован этот мир, то профессиональная помощь системного характера, она просто не будет реализована, потому что коды не одни и те же у нас у всех. Есть ли такой вид помощи, который вы считаете, что некоммерческие организации не могут оказывать? Может быть, в силу того, как раз, что они должны обладать больше какой-то профессиональной специализацией или иметь доступ к принятию решений или другого рода государственным ресурсам? Или нет таких ограничений, в принципе, быть не может? Alors, on oppose souvent les bénévoles aux professionnels. C'est une mauvaise opposition parce qu'il peut y avoir des bénévoles professionnels et des salariés qui sont amateurs, hein, on peut dire ça. Et donc, des gens qui veulent s'occuper des autres doivent être professionnels, même s'ils sont bénévoles. Ça, c'est sûr. Mais je sais que, d'abord, les associations sont concurrentes. Forcément, sont concurrentes parce qu'elles s'adressent aux mêmes donateurs, alors donc elles sont forcément concurrentes. Les associations, si elles ne peuvent pas faire, doivent travailler avec les institutions. On ne peut pas dire les institutions d'un côté, les associations de l'autre. On est dans une culture et donc on doit savoir travailler ensemble. Ce n'est pas facile, hein. C'est pas ça facile, parce que les professionnels institutionnels les regardent avec mépris et les associations disent oui, ils ne nous regardent même pas. Donc il y a des contresens. Hein. Okay. Тут есть несколько моментов, на которые хотелось бы обратить внимание. Во-первых, я бы хотела избежать противопоставления между волонтерами и профессионалами. И сказать, что очень часто в жизни волонтеры бывают очень профессиональные, а люди, которые получают зарплату, бывают непрофессиональные. Поэтому нужно внимание на это обращать всегда. Второй вопрос — это взаимодействие. Это ответ на ваш вопрос непрямой, Лена. Да? А второй вопрос заключается в следующем. В необходимости учиться работать с различными представителями органов государственной власти. И это непросто. Почему? Потому что есть постоянный элемент напряжения. В чем он заключается? Люди, работающие в органах государственной власти, относятся с неким пренебрежением в взаимоотношении с органами, с некоммерческими организациями, а некоммерческие организации не бывают у них в долгу и говорят о том, что они вообще понимают в социальной жизни и вообще во всех этих вопросах. Да, и что-то еще было, я забыла. Сейчас я вспомню. В общем, очень понятная и близкая нам ситуация, в общем, да. Коллеги, я вас приглашаю теперь сформулировать ваши вопросы и задать. Напоминаю про микрофоны. Пожалуйста, поднимайте руку и дождитесь микрофона. Доброго дня, я Лиана Смирнова. Я хотела сказать спасибо большое за этот очень человечный и очень конкретный разговор и беседу. Еще я хотела сказать спасибо за то, что я услышала в вашем рассказе для меня очень близкие и мне важные вещи. Про то, что не обязательно ждать в жизни чрезвычайной ситуации для того, чтобы посмотреть налево и направо и быть нужным кому-то. И мой следующий вопрос. Я хотела бы узнать, что повлияло лично когда-то на вас в выборе вот этого пути быть нужным, полезным и оказывать активную помощь. Семья ли, школа? И второй вопрос из этого вытекающий. Что мы можем сегодня сделать, помимо того, что мы делаем, для того, чтобы люди, которые растут и
в какой-то момент задумались, отвлеклись от себя и задумались о том, чем они могут быть полезны кому-то. То есть где это рождается? В школе, в семье? Как вы считаете? En effet, l'exemple familial, mais pas seulement. Je crois qu'on a besoin d'un récit, on a besoin d'une légende pour donner un sens. Et je pense que ce qu'on peut transmettre, c'est, d'ailleurs les politiques l'ont très bien compris, on a besoin des héros, pour les adolescents. Mais moi, j'ai fondé une association qui s'appelle Les Transmetteurs. Et vous allez voir que ça me concerne parce que autour du SAMU médical, j'ai réuni des retraités, des gens qui avaient fini leur temps du service public, qui étaient des médecins, des infirmiers, d'infirmières, des membres du corps enseignant, des chefs d'entreprise retraités. Et je fais des formations aux jeunes qui sont en formation professionnelle, par exemple. Non pas que leur apprennent des schémas techniques, ça, leur école est bonne pour ça. Mais pour ces gens qui sont retraités, qui ont traversé la vie, ils peuvent, à travers leur vie, leur expérience, transmettre des postures, des connaissances, leur raconter, en l'enjolivant, je veux bien croire, leur histoire de vie. On n'apprend que par l'exemple. Vous voyez, encore un mot. Dans notre système nerveux, on a des neurones miroirs. On apprend par mimétisme. C'est comme ça qu'on apprend. Et si vous transmettez l'aventure humaine comme ça, à travers des vies qui ne sont pas forcément dans la vie tragique, mais comment on s'est débrouillé pour traverser la vie, comment vous apportez, des exemples, la consolation. Слушайте, я должна сказать, что я чувствую себя неким образом переводчиком, да, таким этим метафизическим, но я переведу. Значит, что говорит доктор Эммануэле? Говорит, что, конечно, образец семьи — это очень важная вещь. И, конечно, дети учатся в семье, как это делать, но роль передачи вот этого сакрального знания, как стать полезным людям и нужно ли это делать, она принадлежит разным другим важным вещам. В частности, тому, о чем доктор Эммануэле говорил чуть раньше, в том, что людям нужны герои. И это вещь, которую политики очень часто используют. Они как бы история про то, что с героев нужно брать пример. И вот доктор Эммануэле говорит, что я сейчас создал еще одну организацию, которую я переведу как тьюторы, да, то есть наставники, потому что это на самом деле с французского переводится как «передающие знания». Да? И это формат некоммерческой организации, в которой доктор Эммануэле собрал людей, которые находятся на пенсии. Людей, которые врачи, средний медицинский персонал, преподаватели университетов. Для чего? Для того, чтобы эти люди рассказывали молодежи о своем пути. И не с точки зрения формальных признаков, потому что доктор Эммануэле говорит, что в школе их и так всему научат. С точки важности передачи ценностей, важности знаний, рассказыванием о том, как твой собственный путь произошел и к чему это привело. Потому что доктор Эммануэле говорит, что у нас в мозгу есть некие нейроны, которые отвечают за, называются так называемые зеркальные, которые говорят дают нам форматы социальной мимикрии, брания примера с кого-то и отражение, то есть построение своей карьеры отзеркаленной от кого-то, кто для тебя значимую роль играет. И поэтому доктор Эммануэле говорит, что нет ничего лучше, чем собственный пример. Лучший продажник всяких этих самых — это то, когда ты берешь пример с другого человека, который для тебя значим, и с кого ты хотел бы взять пример. Доктор Эммануэле не ответил на вопрос, как он лично, что на него повлияло, да? Regardez les cheveux blancs. La décision, pour ne pas être inutile. Je dois transmettre à mes petits-enfants, je dois transmettre aux jeunes types. Vous savez, lorsque ma traversée de la vie, a été formidable parce que j'ai rencontré des gens qui demandaient à être formés.
Ils espéraient avoir des formations. Ils attendaient des maîtres. Ils attendaient des gens d'expérience. Si vous voulez, j'ai eu de la chance. Ce que je dis toujours, j'ai rencontré mes valeureux camarades. Parce que non seulement ils voulaient avoir des exemples, mais voulaient montrer qu'ils étaient encore meilleurs que nous, que les vieux. Ну, ответ на ваш вопрос следующий. Доктор говорит, посмотрите на мои седые волосы. Я всегда хотел быть хорошим примером своим детям, внукам, и хотел быть примером для других людей, которые от меня этого примера ждали. И мне повезло встретить на своем пути людей когда-то давно, которые нуждались в том, чтобы им объяснили, чтобы их научили, чтобы их показали. И поэтому доктор Эммануэль благодарен всем людям, которых он называет сотрудниками, соратниками, партнерами, коллегами, с которыми он прошел жизненный путь. Потому что они повлияли на выбор собственной пути доктора Эммануэля ровно в той же самой степени, в какой он сам повлиял на это. То есть хорошее время, встреченные люди, которые, собственно, и помогли принять это решение. Je voulais encore ajouter quelque chose, si vous permettez. Toutes les civilisations, à travers l'histoire, mais même à travers la géographie, quand les jeunes avaient fini d'être des adolescents et de devenir des hommes et des femmes mûrs, ils étaient confrontés à l'épreuve. On les envoyait dans une preuve artificielle, mais dure. Ça s'appelait l'initiation. Et les jeunes gens ont besoin, mais on a oublié, dans les sociétés traditionnelles, ils savaient bien, ils ont besoin d'être mis à l'épreuve d'eux-mêmes. À ce moment-là, ils deviennent des hommes et des femmes adultes et responsables. Initiation, c'est un mot qu'on a perdu, et je pense que les anciens peuvent guider les jeunes dans l'initiation. И есть такое понятие, которое мы потеряли в сегодняшнем мире, это называется обряд инициации. Это когда взрослые люди помогают подросткам или молодым людям пройти некие количество ритуалов, иногда болезненных, которые говорят о том, что человек стал взрослым. И это то, что культуры, которые мы называем примитивными, используют довольно часто у себя. Эту культуру мы потеряли. И одна из миссий взрослого человека — это помочь молодому и менее опытному человеку пройти обряд инициации, в результате которого человек придет и будет полноправным членом общества взрослых, неважно, это женщина или мужчина. Спасибо. Вот здесь вопросы, потом там. Merci beaucoup, monsieur Xavier. Большое спасибо. Я Борис Пантелеев. Я хотел бы вас приветствовать как представителя организации, которые для экспертов номер один в сфере некоммерческого, волонтерского улучшения жизни. Вы самая, пожалуй, известная и успешная организация с точки зрения очень многих специалистов. В России, например, мы вас очень хорошо знаем. Вы достигли очень высокой степени признания среди сообщества. Но возникает три угрозы, которые я просил бы вас прокомментировать и посоветовать, что делать в этих ситуациях, скажем, тем, кто пытается действовать так, как вы нам рекомендуете. Первая угроза – это как раз позиция государственных чиновников, которые обижаются, что некоммерческие организации делают какую-то работу лучше, чем эти чиновники, которые получают деньги, а те делают это бесплатно и делают лучше. То есть есть некий элемент ревности, и он не всегда как-то грамотно разрешается, этот конфликт. Второй конфликт, когда вас, как благотворителей, как специалистов, как врачей упрекают в том, что вот вы этим помогли, а тем не помогли. Или тем помогли лучше, а этим хуже. То есть сами, скажем так, пациенты или жертвы высказывают вам претензии в неравном отношении к одинаковым ситуациям, как они считают. Или неучастие в тех конфликтах, которые они бы считали нужным, чтобы вы там поучаствовали.
И третий конфликт – это упреки в том, что вы это делаете все-таки не ради благотворительности, а имеете в виду цель построения там какой-то политической карьеры и какой-то способ зарабатывания денег такой хитрый изобрели и так далее. То есть как бы вот вы нам посоветовали отражать такого рода упреки и нападки, насколько они в вашей жизни встречались и что делать в этом случае? Спасибо. Oui. Je vais essayer de répondre. Mais la chose que je sais, c'est qu'il faut être deux qualités. Humble et loyal. Humble, humilité. Sans ça, vous racontez toujours une histoire. Que lorsque j'étais ministre, et je voulais faire changer les choses, c'est normal. J'ai quitté MSF. Dieu sait que ça m'a coûté de partir de MSF, où j'étais pas le roi, l'empereur, en tant que père, en tant qu'un des pères, pour venir au gouvernement. Je pensais que j'avais accès à plus de pouvoir, plus de manettes. J'ai quitté, puis il faut quitter au bout d'un moment. Quand j'allais dans les institutions, les gens me répondaient, ils m'aimaient bien d'ailleurs, et ils disaient, mais enfin, monsieur le ministre, on a toujours fait comme ça. Qu'est-ce que vous venez... On a toujours fait comme ça, je m'en souviens. Je m'en souviendrai toute ma vie. Je vais traduire. Я постараюсь вам ответить. Есть несколько моментов важных. Когда я ушел из организации МСФ, это мне было очень сложно, да, уйти, потому что я был отцом от основателем организации, оторваться от нее было тяжело. Но я пришел в министерство. Почему пришел? Потому что я хотел поменять, принести пользу и поменять какие-то вещи. И когда мы говорили с коллегами-министрами, они, кстати, говорят, меня любили. Они мне говорили, что ты хочешь от нас? Мы всегда так делали. Поэтому история заключалась в том, что доктор Эммануэль считает, что государственные структуры тоже нужно иногда бросать. Когда наступает момент, нужно уйти. И вот две вещи, про которые говорил Ксавье, что нужно иметь. Нужно быть лояльным и нужно быть готовым к тому, что тебя кто-то может унизить. Вот эти две вещи важные. И их нужно всегда брать в расчет, когда ты работаешь в этой сфере. Les institutions sont forcément conservatrices et n'aiment pas le changement. И органы государственной власти всегда крайне консервативны, очень плохо воспринимают всю необходимость изменений. И это везде так. Oui, les associations ont une grande liberté. Une liberté qui n'est pas donnée, il faut qu'ils la conquièrent. Parce que, comme je vous dis, il y a des conservatismes, il y a de la suspicion. Pourquoi vous êtes là? De quel droit vous allez nous donner des leçons? Vous croyez qu'on ne sait pas faire, nous? Moi, je me rappelle où j'ai monté au Cameroun, une session de médecine d'urgence. Parce qu'il y avait eu le lac Nyos, qui avait tué 1000 pêcheurs autour. C'était une émanation de gaz carbonique. Il y avait eu un wagon chargé de fioul qui s'était enflammé parce que les gens voulaient voler du pétrole. Ça avait fait 100 morts, grillés. Donc j'ai monté une session de formation médecine d'urgence. Je connaissais. L'université. Eh bien, une des présidentes m'a dit, on n'a pas besoin de vous. Nous, on a du personnel de chez nous. Non, ils n'en avaient pas. Mais ça les embêtait qu'on venait de l'extérieur pour leur apprendre. Donc j'ai négocié. Mais venir donner en quelque sorte des leçons de professionnalisme, ils n'aiment pas ça du tout. И представители органов государственной власти — это тоже вещь, которая является единой для всего мира. Они не хотят, чтобы некоммерческие организации приходили и рассказывали им, как государство должно делать себя. Потому что возникает вопрос, а судьи кто? Вы кто такие, чтобы прийти и рассказывать нам, как мы должны делать, если мы сами знаем, как это делать самым лучшим образом? И доктор Эммануэль приводит пример из Камеруна, когда была организована специальная образовательная сессия для врачей, потому что тогда произошла большая ситуация сложная, когда взорвалась канистра с
бензином, и разлилась она по озеру, и там погибло 100 человек. И была организована сессия, в частности, для врачей, о том, как помогать в ситуации чрезвычайных ситуаций, которая была. Пришел человек, который представлял органы государственной власти, и говорит: уходите отсюда, вы нам здесь не нужны, мы сами без вас справимся. Хотя все знали прекрасно, что они не справятся. Но вот эта история постоянной необходимости переговоров, и она вообще универсальная, она свойственна, и некоммерческие организации должны быть к этому готовы и не обижаться. À travers le SAMU social international, sur toutes les grandes villes, dans 18 grandes villes à travers le monde, on s'occupe des enfants et des jeunes à la rue, ce qui est l'exclusion la plus scandaleuse. S'approcher des enfants, c'est, pour une association, c'est ce qu'il y a de mieux quand même. Le nec plus ultra. Eh bien, des gens qui ne sont pas du tout professionnels, sous couvert de bon cœur, viennent faire la concurrence avec les professionnels que nous sommes devenus. Et par exemple, les approches des enfants, et c'est une approche difficile, il faut rester longtemps avec eux dans la rue, on ne peut pas les mettre tout de suite dans des centres d'hébergement, ils viennent avec des bonbons, avec un ballon de football. Mais les enfants, ils nous mettent en concurrence en quelque sorte. Ils vont plutôt vers les gens qui leur donnent des bonbons et des ballons de foot, plutôt que nous qui travaillons nuit après nuit. Donc la concurrence, elle se passe là, dans les savoir-faire et dans la peine de tous les jours et toutes les nuits. И я хотела бы тоже вам привести пример, как работает SAMU Social, например, в 18 городах по миру, где есть программы. SAMU работает с детьми и подростками, и это наиболее вульнерабельная, исключенное сообщество, категория населения, и на самом деле проблема с ней, что с ней нужно работать долго. Нельзя забрать ребенка с улицы, поместить его в приют, он сбежит оттуда. Поэтому нужно работать долго, приучать детей и так далее, и так далее. И вот на самом деле фронт борьбы, назовем ее, между государственными и негосударственными организациями, он проходит ровно там. Потому что с ребенком нужно работать долго, нужно приходить туда каждый день, каждую ночь и работать, пока не заработаешь, доверие от этой категории населения. И поскольку у людей очень много доброй воли, и многие хотят помогать детям, то люди приходят с такими вещами, как конфетки, шоколадки, эти самые мячи. И, конечно, ребенок тоже соображает, что ему лучше. Мячики с шоколадками получше, чем ночная работа. Да? И вот работа профессионалов и непрофессионалов, она проходит как раз там, где реализуется миссия, и вы к этому должны быть готовы. И должны быть готовы к тому, что работать нужно каждый день и каждую ночь, и делать это долго и системно, и тогда только добьешься результатов. Je vais vous dire une réponse. J'essaye de le faire le plus loyalement possible. Lorsque c'est vrai qu'on est des médecins blancs occidentaux. Même les Russes, il faut demander. Et mon cher ami Léonide Rochal, c'est le pouvoir du médecin, du blanc et de l'occidental. Donc on porte ces préjugés, on n'y peut rien. Et les gens nous voient aussi comme portant ces valeurs du pouvoir médical blanc occidental. C'est pas un péché, mais c'est comme ça. Et donc, c'est vrai que les gens nous disent, mais et nous aussi, on a des médecins. Nous aussi, on a des professionnels. Par exemple, pendant la guerre du Liban, qui a duré une guerre atroce, une guerre civile, on avait l'audace, les institutions, et nous-mêmes d'ailleurs, d'envoyer des chirurgiens de traumatologie. Mais les médecins de là-bas, de Beyrouth, ils en savaient 10 fois plus sur les pathologies de guerre. Et nous, on avait la prétention de leur apprendre. Mais eux, ils avaient appris dans la souffrance, jour après jour, les blessures par balle, les blessures par explosion. Et donc, si vous voulez, il y a un décalage culturel entre ce que nous sommes et ce que nous représentons dans nos têtes et dans leurs têtes. Важно очень понимать разницу, но это, в общем, сейчас касается реальной программ чрезвычайной помощи. Нужно иметь в голове понимание того, кто ты есть на самом деле, что ты думаешь о себе и что думают люди о тебе, когда ты приходишь в миссию. Потому что доктор Эммануэль говорит, я хочу быть максимально деликатным, насколько можно только себе это представить. Заключается это в том, что это называется бремя белого человека. Когда ты приходишь туда, ты там белый,
ты европеец и ты иностранец. Соответственно, ты должен быть готов к тому, что тебя будет критиковать как белого на захватчика, да, и будут все время смотреть на тебя как на белого человека. И доктор Эммануэль говорит, ну вот у меня есть, например, доктор Рошаль, который мой друг, он белый, он доктор, и он иностранец будет, да? Так вот, это все очень сильно зависит от контекста. И один из примеров — это пример Ливана. Ну, там же очень много была война, и она была длинная, очень кровавая и так далее. Когда приехали врачи из Франции заниматься на очередном этапе гражданской войны в Ливане, они думали, что они лучше всех знают, как нужно оперировать людей с ранениями от пули, с ранением от взрывов и так далее. Мы приехали, и мы поняли, что там врачи великолепные, потому что они каждый день на протяжении 10 лет имеют опыт в оперировании именно такой патологии, потому что такова история. Поэтому нужно понимать свою позицию четко, и нужно понимать контекст, в который ты идешь. И тогда это все будет менее травматично. Mais en fait, vous avez un élément de votre question que j'ai gardé pour la fin quand même. D'accord. Vous dites, ça génère de l'argent. Ouais. Pas les professeurs, pas les gens qui sont bénévoles. On ne peut pas les appeler salariés non plus avec ce qu'ils reçoivent. Mais enfin, bon, ce n'est pas eux qui génèrent de l'argent. Simplement, devant le succès mondial de ces représentations, c'est devenu une profession. La profession de l'humanitaire. J'y peux rien. Il y a des marchands de matériel médical. Ils se sont engouffrés là-dedans. Je ne dis pas que nous, la première génération, elle est forcément innocente. Mais ceux qui viennent après et tous les dommages collatéraux, comme on dit, ben oui, on ne peut pas contrôler tout. Et je veux bien croire que nous, on garde notre innocence, mais dans notre sillage, il y a des gens qui font du fric. Ну, это очень интересная вещь. Связано с тем, что нас обвиняют, людей, которые работают в чрезвычайных ситуациях, о деньгах. Но давайте быть честными. Люди, которые ездят в эти миссии, они получают некоторое количество денег. Называется это пердием, хотя Ксавье не сказал, но неважно, да? Но они не сотрудники, потому что на эти деньги жить невозможно вообще. Но мы должны понимать, что есть поколенческий шифт. То есть вот люди, которые первые пришли в эту миссию, вот эти программы по чрезвычайным ситуациям, они, конечно, были более идеализированы. За ними пришли другие люди. И мы, например, не можем, предвидеть один вопрос. Вот есть ситуация чрезвычайной ситуации, а потом туда приходят медицинские компании, которые приносят свое оборудование и продают свою продукцию. И поэтому у нас есть наша задача быть профессиональными и оказывать качественную помощь. Но мы должны понимать о том, что есть вещи, которые нам не подвержены. Это те люди и те компании, которые будут на этом делать деньги. И это часть картины, и мы не можем это контролировать, потому что есть первая череда людей, которые приехали ведомые преимущественно принципами и так далее, за ними приходят другие, а за ними на рынок приходит бизнес. И это вещь, которая часть картины, и тут с этим ничего нельзя поделать. Очень длинный вопрос, мы катимся потихонечку к Я завершению. постараюсь короткий вопрос с коротким ответом. Скажите, доктор, вы и философ, и практик, поэтому я начну с философии гуманитарной помощи, но она должна иметь, по-моему, и практические рецепты. Вот есть такая формула, причем неважно, кем оказывается гуманитарная помощь в данном вопросе, государством, некоммерческим сектором, бизнесом, церковью и так далее. Вот есть такая формула, очень спорная, но очень громкая. Милосердие выше справедливости. Вот я приведу 3 конкретных примера, на которых дело в том, что не только в том, что не хватает ресурсов на всех. Пряников никогда не бывает достаточно. Но дело именно в справедливости. Первый пример. Солдаты, вернувшиеся из горячих точек. Помощь им с точки зрения психологической и прочей социальной помощи, которые люди убивали других людей в несправедливых войнах, предположим, и так далее. Нужно ли, многие люди сомневаются, нужно ли таким людям оказывать поддержку. Второй пример. Например, пожизненные заключенные, убийцы, насильники, которые явно находятся в трудной жизненной ситуации и бесконечное время. Многие в обществе считают, что таким людям не нужно никакой поддержки. Третий пример. Молодые матери,
убивающие детей или оставляющие их в мусорных ящиках или в роддоме. Многие в обществе считают, что такие женщины в массе своей, предположим, не в каком-то там отдельном тяжелом случае, тоже не должны по справедливости быть поддержаны. Вот как нам быть? Как нам быть с этой конкуренцией милосердия и справедливости? Ah, voilà encore une question facile. Легкий. А самое главное, короткий, как вы обещали. Да-да-да. Je vais prendre un exemple. Il y a un homme en perdition dans la montagne. On le sait, il y a un type qui est parti, puis il y a une tempête de neige, et puis il est là-bas dans la montagne. Tout le monde trouve normal d'envoyer des sauveteurs. Il y a quelqu'un en danger de mort dans la montagne. Donc on envoie des militaires, on envoie des hélicoptères, on envoie des volontaires pour aller chercher cet homme qui est en danger. Vous savez pourquoi? Un homme en danger, c'est l'ambassadeur de tous les hommes sur la terre. Un homme en danger. C'est pour ça qu'il n'y a pas de question à se poser. C'est un homme en danger. J'aurais le pire des criminels qui se fait renverser par une voiture sous mes yeux. Je n'ai pas de problème. Je le sauve. Je le sauve. Oui, mais alors, quand on a sorti cet homme de la montagne, qu'il est descendu dans la vallée, on s'aperçoit que c'est un assassin, un violeur d'enfants et tout ça. Alors là, on l'a sauvé, c'est vrai, parce qu'il était en danger. Mais là, il y a des comptes à rendre avec la société. Et c'est une autre justice. Donc, si vous voulez, il y a le poids métaphysique d'un homme sur la terre qu'on doit sortir. Et vous avez le poids social d'un homme qui a des comptes à rendre. On est toujours dans cette contradiction que personne ne peut résoudre, hein, je vous le dis. Un homme reste un homme. Et moi, je le sais, je l'ai appris en tout cas. Vous savez pourquoi? Parce qu'on a tous le même destin, on va mourir. C'est une question que je me suis souvent posée. L'homme en face de moi, il a peur de la mort, il a des douleurs, il me demande au secours, il ne me demande pas forcément de l'aimer, considère-moi, regarde-moi dans ma dignité. Donc tous les hommes méritent d'être, en tout cas, regardés avec dignité. Évidemment, il n'y a pas de justice. Ну что, ответ следующий. Ну, справедливости нет, а дискурс продолжается все время. И история, с которой доктор Эммануэль хотел начать, это история, как всегда, с примера. Вот человек пошел в горы, и он там потерялся. У нас же нет вопроса о том, нужно ли посылать туда войска, нужно ли посылать туда вертолеты, нужно ли посылать туда спасателей и так далее. Потому что вопрос стоит о том, что этого человека надо спасти. Почему это нужно сделать? Потому что это метафизическое решение о том, что этот человек — это единица человеческого существования, которая должна получить помощь, потому что эта единица находится в ситуации беды, и что этот человек является посланник всех остальных людей, которые могут оказаться абсолютно в той же самой ситуации. А дальше мы спасли этого человека, вернули его обратно, и выяснилось, что он убийца, растлитель детей, и вообще у него там 150 еще грехов, которые нужно делать. И здесь наша миссия заканчивается как благотворительной организации, потому что есть, ну, как бы божественный промысел и решение вопроса метафизического, касающегося права на жизнь для каждого человека. И есть вопрос решения социального. И вот вопрос потом, что с этим человеком делать, это вопрос социальный. Это вопрос суда, там решение, куда его девать и так далее, и так далее. Человек имеет право на помощь. И для некоммерческих организаций в этой ситуации означает следующее. Мы должны помочь этому человеку, а дальше государство должно решить, что с ним делать. И доктор Эммануэль говорит, если я нахожусь на пешеходном переходе, где произошла автомобильная катастрофа, и водитель задавил детей, и все такое, этот человек нуждается в помощи, я помогу этому человеку, потому что такова моя профессия, такова этика и таковы походы мои жизненные. А дальше это не моя задача решать, кто будет и каким образом этот человек будет наказан. Поэтому этот дискурс, он идет годами, у него нету однозначного ответа, и это дискуссия, которая будет репродуктивно, ну, как бы продолжать себя все время.
Спасибо большое. Мне кажется, что вот как обычно, примерно к завершению разговора мы подошли ровно к той точке, за которой открываются совершенно новые качества вопроса. Это значит, что разговор удался, как мне кажется. Тут было много вещей, которые очень откликались нам, мне кажется, тем людям, которые работают в некоммерческом секторе, точно. В то, что касается условий, в которых мы действуем, и взаимоотношений с государством, вопросов восприятия волонтеров, вопросов предназначения службы. Было несколько очень интересных поворотов от причины ощущения, недоощущения трагизма бытия и поэтому обращения к благотворительности до воспоминания об обряде инициации. Мне кажется, вот это разойдется на цитаты. Grand merci à vous. Grand merci pour cette conversion profonde. Спасибо большое, доктор Эммануэль. Мы рады вас здесь видеть всегда в Благосфере. И этот разговор не мог бы состояться без наших партнеров. Я с удовольствием благодарю, во-первых, фонд развития социальных программ «Социальный навигатор» и благотворительный фонд «Самил Социаль Москва». Большое вам спасибо и большое спасибо, доктор. Merci beaucoup. Все, большое спасибо. Официальная часть нашего